My bez pomoc, bez nivo. On był poznał nam z nieba. My lubimy Jego. My обожаем Его. Ибо Он есть третья личность Божества. Дух Святой учи нас сегодня. Во имя Иисуса. Аминь. Откройте, пожалуйста, Деяния апостолов, 1 глава, 8 стих. Но вы примите силу, когда зайдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, и во всей Иудее, и Самарии, и даже до края земли. Но вы, это значит ты и я, но вы примите силу, когда зайдет на вас Дух Святой. Вы примите силу. Вам необходима сила, чтобы выжить здесь на земле. Тем более, чтобы жить для Христа. Потому что Библия говорит, что всякий, кто хочет жить благочестивую жизнь, кто хочет жить жизнь, прославляющую Бога, всякий, кто хочет жить нравственную жизнь, всякий, кто хочет жить чистую, беспорочную жизнь, Библия говорит, что таковые люди, они будут гонимы. Всякий, кто желает жить благочестивую жизнь, будет гонимы. Поэтому Бог говорит, вы, будучи верующими во мне, вы должны жить благочестивую жизнь. Но для этого вам надо кое-что сверхъестественное. Кое-что сверхъестественное. Вам надо сила. Сила, которая идет от человека. Вы видите, если бы эта сила идет от человека, он мог бы собирать ее от вас в любое время. Если бы это человеческая сила, то человеческая сила ограниченная. Но это не человеческая сила. Это есть Божья сила. Поэтому она не ограниченная. Поэтому она не закончивается. Поэтому она длится уже 2000 лет. Она началась после смерти Иисуса Христа, день Пятидесятницы, и эта сила все еще действует сегодня. Многие меня называют, вы знаете кем? Экстрасенсом. Многие меня называют колдуном по телевизору, когда они видят, почему они так делают. Потому что они не представляют себе, как Бог может быть действенным сегодня. Они не понимают это. Они думают, что только магия, только колдуны, только экстрасенсы способны делать чудеса и знамения. Но слава Богу, что мы знаем по-другому. Мы знаем, что есть сила, которая была выпущена на землю 2000 лет тому назад. И эта сила все еще работает. Почему она не ограничена? Почему она все еще действенна сегодня, как тогда? Потому что это не человеческая сила. Все Божие вечное. Здесь все Божие вечное. Поэтому если у вас есть Божья жизнь, это значит, у вас есть жизнь вечная. Если у вас есть сила Божья, это значит, у вас сила вечная. Если у вас есть Слово Божье, это значит, у вас есть живое Слово. Все то, что от Бога, все вечное, не прекращается никогда. И эта сила, которая зашла с неба в дни Пятидесятницы. Вы знаете, скоро завтра у нас будет праздник Троицы, правда? Сегодня, слава Богу, поэтому я проповедую об этом. Вот. Сегодня мы отмечаем этот праздник, что какая-то сила зашла с неба. Вы видите, многие в миру отмечают этот праздник. И православные церкви отмечают этот праздник. Но идите туда, и кто-нибудь спросите, но где же он? Где же этот Дух Святой, который зашел? Где же он? Ну как мне это ощутить на себе? Как мне пережить этого Духа Святого? Дорогой мой, если ты пришел в церковь сегодня, этот Дух Святой прикоснется к тебе. Готовься измениться. Будь готовым измениться.
Будь готовым превращаться в сверхъестественную личность. Потому что когда Божие сводится с земной, вы становитесь сверхъестественной. Вы земное. Но сегодня Божие небесное зайдет на вас. Это Дух Святой. Поэтому вы превращаетесь в сверхъестественным человеком. Вы начнете ходить в силе Божьей. Вы начнете говорить, как Иисус говорил. Марка 1:22. Иисус появился в церковь. Он брал Библию и читал. Люди слышали его внимательно. Они сказали, что это такое? Он говорит по-другому. Он говорит по-другому. Его слова имеют необычайную силу. Давайте откроем от Марка 1:22. От Марка 1:22. Аллилуйя. От Марка 1:22. Они говорили, и дивились его учению. Вы здесь? Народ, дивились его учению. Ибо он учил их, как власть имеющий, а не как книжники. Дорогой мой, это то, что с тобой произойдет сегодня. Когда ты примешь что-то с неба, вы видите, у Иисуса было что-то с неба. Как верующий в Иисуса Христа, как последователь Иисуса, ты имеешь что-то сверхчеловека. Ты имеешь что-то сверхчеловеческий разум в тебе. Ты имеешь что-то сверхъестественное. Ты имеешь сверхъестественная сила. Ты имеешь Божья сила в тебе. Тем более, когда ты крещен Духом Святым. Ты не должен выглядеть, как другие. Ты не должен говорить, как другие. Библия говорит, и дивились его учению. Ты должен быть образом удивления многим сегодня. Люди должны смотреть на тебя и удивиться. Есть что-то в нем, которого нет у других. Люди должны смотреть на тебя и ахахнуть. Ахнуть. Они должны смотреть на тебя и ахнуть. Что в нем? Поэтому я не люблю проповедовать. Потому что когда я начинаю проповедовать, я начинаю возбуждать народ. Хорошо, но я проповедую сегодня не просто чтобы возбуждать вас. Но потому что у вас есть сила. И во мне есть эта сила. Аллилуйя. Мы благодарны за силу, сошедшую с небес. Мы благодарны за Духа Святого. Аллилуйя. Иисус Христос был полный этой силой. Иисус был полным силой Бога. Он был исполнен Духом Святым. И поэтому, когда он говорил, люди видели разницу между ним и книжниками, между ним и образованными, между ним и фарисеями. И они сказали, он говорит по-другому, ибо он говорит, как власть имеющий. Он говорит, как власть имеющий. Власть имеющий. Власть имеющий. Власть имеющий. Библия говорит от Иоанна 1 глава 12 стих, что а тем, которые уверовали в него, которые приняли его, дал власть. Дал власть. Дал власть. Тем, которые приняли его, верующим во имя его, тем, которые приняли его, ты принял его, верующим во имя его, ты веруешь в имя его. Библия говорит, тем дал он власть бить чадами его. Дал он власть. И у Иисуса была эта власть. И поэтому, когда он говорил, Библия говорит, люди удивились, потому что он говорил, как власть имеющий. А Бог говорит, тем, которые веровали в него, дал он власть. Ты имеешь власть, какую имел Сын Божий. Иисус. Но Иисус поступал по-другому. Он говорил, как власть имеющего. Ты
тоже власть имеющий, как ты говоришь сегодня. Начни говорить по-другому. Начни выглядеть по-другому. Начни ходить по-другому. Пускай ты сегодня стал объектом удивления для своих современников. Потому что у тебя есть та же самая власть, которая была у Иисуса. Давайте посмотрим, где написано об этом. Деяния апостолов 10:38. Деяния 10:38. Аллилуйя. Shakata katimori katondori katanda. Аллилуйя. O koтобори kitinde ялама катанда рукотоморо катунде я. Когда, как Бог Духом Святым, 10:38, как Бог Духом Святым исцелил. А в Деяния апостолов 1:8, что мы читали. Вы примите силу, когда Дух Святой зайдет на вас. Это то, что было с Иисусом в начале. Потому что 10:38 здесь говорится, как Бог Духом Святым, тот же самый Дух, который должен зайти на вас. И когда Он зайдет на вас, какая-то сила тоже войдет в вас. Библия говорит, этим же Духом Святым Бог помазал Иисуса. И что та же самая сила, которая зашла на Иисуса, которая зайдет на вас, она сначала зашла на Иисуса. И поэтому Библия здесь уже говорит, как Бог Духом Святым, и это и ту же самую силу, которая у тебя помазал Иисуса из Назарета. Благодаря тому, что Бог ему Иисусу дал Духа Святого и силу. Дух Святой, отметьте себе это слово, и сила. Результат силы, результат Духа Святого, его присутствия в жизни Иисуса. Давайте посмотрим, что это привело, к чему это привело, что присутствие Духа Святого и силы производит. Помазал Иисуса из Назарета, и Он, Бог помазал ему Духом Святым и силою, и Он ходил, благотворяя и исцеляя всех обладаемых дьяволом, потому что Бог был с ним. Отметьте себя, Он был помазан Духом Святым и силою. И потом Он что-то сделал. Ты таким же образом, Библия говорит, прими силу. Многие из вас уже приняли эту силу. Когда зайдет на вас Дух Святой, многие из вас уже без Духа Святого. И Библия говорит, когда это произойдет, то, что случилось с Иисусом, должно случиться с тобою. Если это не случится, что это твоя вина, давайте посмотрим, что Иисус сделал, когда Он принял Духа Святого и силу. И Он ходил. Когда Дух Святой зашел на Иисуса, Он начал ходить. Давайте всем скажем ходить. Зачем Он ходил? Куда Он ходил? Он ходил, чтобы разрушать дела сатаны. Он ходил, чтобы благовествовать. Он ходил, чтобы проповедовать. Он ходил, чтобы учить. Он ходил, чтобы проповедовать Царство Божьего и ближение Его. Он ходил, дорогой мой, когда Дух Святой сходит на тебе, если ты сядешь на месте, если ты не начнешь ходить, благовествовать, рассказывать другим, то ты никогда не увидишь его силу в твоей жизни. Если ты не начнешь ходить, ты никогда не будешь исцелять больных. Ты никогда не будешь изгонять бесов. Если ты не начнешь ходить, ты никогда не увидишь знамения и чудеса. А те, которые это делаешь, ты начнешь их звать экстрасенса или кудоны.
Вы видите, почему ничего не происходит в некоторых церквях? Потому что они не научены ходить благовест в другим. Они не делают Божью работу. А если ты не делаешь Божью работу, ты не должен рассчитывать на Божью силу. Но потому что Иисус пошел, эта сила Духа Святого, которая жив в нем, она начала активизироваться. Она начала действовать. В чем она проявилась? Она проявилась в том, что когда он ходил, он благотворял. Он делал благо людям. Благотворяя и исцеляя. Я смогу сегодня говорить, что на меня зашел Дух Святой и сила. Я знаю это. И поэтому я должен ходить, как Иисус ходил. Поэтому я должен благотворять других, как Иисус благотворял. Поэтому я должен исцелять людей, как Иисус исцелял тогда. Почему? Потому что то, что Иисус принял, Он по милости и любови своей мне, ничтожному, дал то же самое. Поэтому единственное то, что я смогу делать сегодня, это повиноваться Ему во всем. И начинать с тем, что я начну делать ту работу, которую Он делал. Ибо Он сам говорил от Иоанна 14, 12, да? 12, да? Или от Иоанна 14, 12, 14. От Иоанна 14 глава, 12 по 14 стихи, что ту работу, которую я совершил, те дела, которые я совершил, верующий во мне, совершат такое же. Вы здесь? Чтобы совершать это, вам надо силу свыше. Но некоторые из нас уже приняли силу свыше, почему мы все равно не совершаем это дело? Нам надо действовать. Нам надо ходить. Нам надо начинать что-то делать конкретно. Тогда вы увидите, что обладаемым дьяволом начнут освобождаться. Чтобы они начнут исцеляться. И вы будете удивляться. Но больше вас будут удивляться другие. Таким же образом, как они удивились Иисусом, когда они увидели, что Он говорил, как власть имеющий. Аминь. Я сказал, что я буду проповедовать 30 минут, я уже проповедовать 20. Чудесно. Аллилуйя. Но я хочу вам напомнить, что сегодня есть день 50, день Троицы. У нас Троица. Что такое Троица? Это день сошествия, третья личность Божества на свет. На землю. Это есть день сошествия и Духа Святого. Поэтому мы называем сегодня Троицу. Это был 40-й день, или 10-й день после... 50-й день после воскресения Иисуса. 50-й день после воскресения Иисуса Христа из мертвых. 50-й день после воскресения Иисуса Христа из мертвых. Аминь. И поэтому Деяния апостолов говорит, при наступлении дня 50-й. Что-то случилось. Кто здесь первый раз сегодня? Вам интересно знать, что случилось в день 50-й? Интересно знать? Дух, я вам скажу очень просто, то, что случилось. Дух Святой зашел на землю. И на кого этот Дух Святой сходит, тот человек начинает делать необычайные вещи. В том числе, начинает проповедовать Евангелие, начнет говорить об Иисусе слишком много и о Библии. Это во-первых. Во-вторых, тот человек, на кого такой Дух сходит, Дух Святой, он не может жить в покое. Он начнет рассказывать всем другим, какие изменения случились в его жизни. Это во-вторых. В-третьих, такой человек начинает возлагать руки на больных, и больные вдруг начинают оживляться и исцеляться.
четвертый. Если они приходят в прикосновение к одержимыми, они изгоняют эти бесов вон. Как Иисус тоже делал. Библия говорит, он ходил, благотворяя, исцеляя всех обладаемых дьяволом. Поэтому сегодня вы должны искренне попросить у Господа, чтобы Он сделал с вами то, что Он сделал тогда с верующими. День Пятидесятницы. Вы должны попросить у Господа, чтобы третья личность Божества, Библия говорит, вы примите Его. Вы примите силу, когда зайдет на вас Дух Святой. Вы должны попросить у Господа сегодня, чтобы Дух Святой зашел на вас. Вы видите, многие из нас слышали много об Иисусе. Мы слышали много о Боге Отце, но мы мало абсолютно слышали об Иисусе. О Духе Святом. Но вы сегодня вы слышите о Нем. Он есть живая личность. Он есть живая реальность. Он есть человек. Он есть плотской человек, но он есть такая же реальная личность, как Иисус Христос, как и Бог Отец. И Бог Отец на небе, Иисус на небе, но Дух Святой живет сегодня внутри каждого верующего. Давайте откроем 1 Коринфянам 6 главу. 1 Коринфянам 6, 19 стих. Не знаете ли, что тело ваше суд храм живого в вас, Святого Духа? Не знаете ли, что тело ваше суд храм живого в вас, Святого Духа? Святой Дух живет в вас, в нашем теле. Поэтому мы не курим, как христиане. Поэтому мы не пьем, потому что мы не хотим загрязнять храм живого Бога. Не знаете ли, что тело ваше суд храм живого в вас Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои, ибо вы куплены дорогою ценою. Поэтому прославляйте Бога в телах ваших. Неужели я прославляю Бога в моем теле, когда я занимаю прелюбодеяние? Неужели я прославляю Бога в своем теле, когда я держу в руки сигареты? Неужели в моем теле я прославляю Бога, когда я рюмку держу? Нет, я не прославляю Бога. Но Бог говорит, что ты куплен. И в этом теле живет сейчас Дух Святой. Поэтому мы можем ходить, потому что мы не оскорбляем Духа Святого, без страха возлагать руки на больных, ожидая, чтобы они были исцелены. Без страха даже не надо возлагать руки на больных, повелять всякие болезни уйти, поэтому они уходят. Потому что мы прославляем Бога в нашем теле. Вы здесь? Но тот христианин, который уже принял эту силу, эта сила так и останется бездейственным, если он оскорбляет этого же самого Духа. Эта сила останется бездейственным, если он грешит в этом же теле. Потому что он не уважает Бога, он не уважает Духа Святого. Это если Бог его не соберет. Вот. И поэтому сегодня мы будем просить у Бога, чтобы Он крестил нас Духом Святым, чтобы Дух Святой зашел на нас сегодня. И если вы уже крещены Духом Святым, давайте посмотрим то, что Бог говорит, что должно случиться при сошествии Духа Святого. В Деянии апостолов 2. При наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе, как сегодня, мы все вместе, так? И внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющиеся языки. Может быть, вы заметили, что здесь люди говорили какие-то языки нечеловеческие. Но потому что мы дети Пятидесятницы.
Библия говорит, что и явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, и пошили по одному на каждом из них, и исполнили все Духа Святого, и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. Ты должен говорить на иных языках, если ты христианин. Потому что все, которые были здесь собраны, приняли Духа Святого. И когда они приняли Духа Святого, они начали говорить на иных языках. Это первое знамение. Заметьте себе, знамение пришествия Духа Святого в жизни христианина. Говорение на иных языках — это первое знамение, но это не последнее. Здесь это всего лишь первое. Это всего лишь первое. Это всего лишь А. После А идет В. Б, да? Видите? После Б идет В, да? А потом идет Г, по-моему. А потом дальше до конца. До Я. Поэтому поэтому это всего лишь первый шаг. Поэтому говорить на иных языках — это всего лишь первое знамение. Какое должно быть второе? В 12 стих. И изумлялись все, и недоумевая говорили друг другу. Что это значит? Это есть окружающие, которые там окружали их. Потому что они видели, что эти люди собрались вместе. 120 человек, и все начали говорить все начали говорить громко. И когда эти люди, неверующие, которые вокруг видели, они удивились. Они говорят, что с этими людьми? Они, наверное, с ума сошли. То же самое сегодня. Когда люди сходят сюда, в церковь нам, они думают, да, они туда попали вообще, Они сразу удивляются. Они говорят, что они говорят такие ерунды? Что они говорят? Что? На каком? На греческом? На латинском? Нет. Ребенок, иди сюда, иди. Домой. Некоторые убивают своих людей. И некоторые верующие ошибочно, поэтому говорят, что вам не надо говорить на них языках. Вы испугаете людей. Добрые дядя. Вы видите, бene первые, которые должны это делать. Но мы такая боязливая группа верующих, которые практикуют. Никто не должен слышать. Не должен слышать. Вы не должны слышать. О, неверующие вокруг. Это неправда. Все верующие были вместе. Они говорили так громко, что неверующие вокруг, они даже не знали, что куда себя деть. И они начали говорить, Библия говорит здесь, неверующие вокруг, 12 стих, уземлялись и недоумевая говорили друг другу. Что это значит? А иные другие из неверующих, насмехаясь, говорили, они напились сладкого вина. Второе знамение, которое должно следовать верующего, когда он принимает Духа Святого, непонимание со стороны других. Когда ты начнешь говорить катаборо котимо катамо кориде лекетеморо макундуру кутумо бабалендея. Когда ты исполнишь силой свыше, исполнишь силой Духа Святого, люди тебя начнут презирать. Люди начнут тебя называть фанатиком. Люди начнут тебя говорить, что ты с ума зашел. Люди начнут говорить, что ты поехал. Если они тебя сказали, что ты поехал, тебе надо говорить им, что нет, еще рано. Я еще поеду, но еще не время. Точно поеду. Еще как. Будем летать.
Вы что, не слышали об Иисусе? Люди окружали его так. Он поднялся. Они не могли его удержать. Куда он поехал? И ангелы приехали. Он говорит, не бойтесь. Потому что скоро вы точно таким же образом поедете. Поэтому мы еще не поехали. Мы поедем. Аллилуйя. Аминь. Хорошо. Это второе знамение. Люди тебя начнут тебя презирать, потому что они не понимают. Куда ты ходишь? Я не понимаю. Неужели у нас своих проповедников нет? К негру ходишь? К неграм ходишь. Хорошо. Короче, поехали. Вы поняли. Это второе знамение. Третье знамение, которое приходит к верующему, после того, как он исполняется целой свыше, ему посещает десновение. Ему приходит десновение. Это значит смелость. Сверхъестественная смелость. Вы не будете бояться окружающих. Вы не будете бояться близких. Вы не будете бояться неверующих соседей. Вы не будете бояться безбожных родственников. Вы будете смелы и полны любви. 2 Тимофею 1:7 говорит, ибо Бог дал нам не духа боязни, а духа силы, любви и целомудрия. Вы будете полны десновения. Смелостью. Скажите кому-то, чтобы он проснулся. Я извиняюсь, конечно, что я вас беспокоюсь. Но если бы вы были у себя на постели дома, я бы вас не беспокоил там. Но вы здесь, я обязан вас беспокоить. А вы обязаны слушать Слово Божие. Аминь. Хорошо, это третье всего лишь. Четвертое знамение, которое должно быть в вашей жизни, это то, что вы будете начинать говорить, проповедовать. Потому что когда 13 стих, иные насмехались, говорили, они напились сладкого вина. Петр же, став с 11, возвысил голос свой и возгласил им, мужи израильские, и все живущие в Иерусалиме, это да будет вам известно, и внимайте словам моим. Ты начнешь говорить точно таким образом. Внимайте словам моим. Поэтому, если этого еще нет у тебя, то ты не живешь как исполненный Духом Святым человек. Каждый человек, кто исполнен Духом Святым, должен проповедовать и говорить другим, слушай меня. Это то, что значит внимай словам моим. Давайте посмотрим другие знамения, которые должны следовать в жизни верующего. Петр об этом говорит. 17 стих. И будет последние дни, говорит Бог, и залю от духа моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши и дочери ваши. Алло? Если вы крещены Духом Святым, молодежь, сыны и дочери, вы будете жаждать. И не только жаждать, но вы будете на самом деле пророчествовать. Поэтому, если вы молодые, и вы еще не пророчествуете, это значит говорить от имени Господа. Так говорит Господь. Слышать Его Дух и передать. Или истолковать языки. Если вы не пророчествуете еще, то ищите это. Спросите у Духа Святого, что Господь Твое Слово говорит. Я приму силу, когда Дух Святой зайдет на меня, и я буду пророчествовать. Господь, я хочу иметь этот дар пророчества. Дай мне, Господь. И не только молодые, все. Аминь. Так, вы будете пророчествовать. Следующее. 17 стих.
Na всякую плоть будут пророчества, сыны ваши и дочери ваши, и юноши ваши будут видеть видение. Это следующее знамение. Вы будете видеть видение. Старцы ваши сновидениями вразумлены будут. Вы будете видеть сны. Спросите у Бога эти знамения. И на рабов моих, и на рабыни моих в те дни изолю, это значит на служители Божьи, изолю от духа моего и будут пророчествовать. Все служители тоже будут пророчествовать. Так. И 21 стих. И будет всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Аллилуйя. Давайте станем.